Мичуринскому дубу официально присвоили статус дерева-памятник. Увековечить легендарное растение стало возможным благодаря программе «Деревья-памятники живой природы». На территории дома-музея Мичурина дуб черешчатый растет уже 139 лет. Высота дерева 21 метр. Именно под сенью этого дуба известный селекционер Иван Владимирович Мичурин проводил много времени в раздумьях. Теперь за деревом ухаживают работники музея. Он вырос со мной вместе, он постарел, он возмужал, он отдает свою силу здоровья не только нашим посетителям, но и нам, и дает вот именно, что мы от него учимся терпению, знаете, трудолюбию, и все это благодарю тому, что Иван Владимирович вот оставил нам на память такое одно из своих растений, как дуб.